Всем привет! Меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Пронзит ли вас стрела Амура? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы находитесь. Кто хочет записаться на личный расклад, либо же сделать диагностику негатива, записывайтесь, телефон под видео. Ой, какой вы романтик. Вот вы настолько романтик, просто до мозга кости. Вот семья у вас выпала, ну просто на первом плане. То, что ваша семья, либо же отношения развалились, да, развалились, причем настолько болезненно, настолько, ну, подло, мерзко как-то, да, настолько болезненно вы это все переживали. Но, тем не менее, что меня радует, вы не потеряли абсолютно вот надежду на лучшее. Вот тот ваш позитивный позитивчик, ваш внутренний позитив, он никуда не делся. Да, вы пережили очень, очень тяжело этот период. Кто-то сейчас переживает, у кого свежие душевные раны. Но, тем не менее, вы нацелены на светлое будущее. Вы вообще такой, знаете, в каком-то смысле даже любимчик судьбы. У вас были такие ситуации по жизни, когда, ну, что-то, знаете, вот получалось, как будто само собой, как будто вам высшие силы помогали. Это могла быть помощь и в сложных ситуациях, да, даже в критических ситуациях. Это могли быть периоды сумасшедшего успеха, удачи какой-то, да, что у вас у самого, может, даже закрадывалась мысль, а может быть, это кто-то свыше, там, да, вот предки, может быть, ушедшие помогают. Ну, то есть, вы вообще такой фартовый товарищ, хоть вы не все в это верите. Кстати, в отношениях с женщинами вы точно так же вы верите вот в судьбу. Вы считаете, что если вам суждено быть женщиной, то она у вас обязательно появится. Поэтому, ну, сказать, что вы прям чересчур какие-то усилия прикладываете по завоеванию женщин, ну, я не могу этого сказать. Те из вас, которые уже пережили тот период, период боли, разочарования, да, у кого уже, ну так, более-менее давно это все произошло, вы какой-то период даже жили для себя. Это был такой осознанный выбор, потому что захотелось, знаете, того самого пресловутого глотка свободы. Глотка того, которого у вас давно уже не было. Потому что когда вы были в отношениях, знаете, такое ощущение, что, ну, в каком-то смысле вы были как будто, вот, знаете, вот как в темнице, да, как будто оковы какие-то невидимые на вас были. Туда не ходи, то не делай, и это нельзя, и то нельзя, да, ну, я утрирую, но в таком плане. А когда вы разошлись, да, больно, да, обидно, да, была некая потерянность, либо же сейчас у кого-то есть. Но, тем не менее, вот этот глоток свободы, он вам, ну, дал кайфануть в каком-то смысле. Причем среди вас есть такие ребята, которые, ну, чересчур так закайфовали от этого глотка свободы, поэтому вы уже так хорошенечко призадумываетесь, да, вот появляются мысли – а нужна ли вообще в дальнейшем женщина, да, если вот мне и так классно? Я не говорю, что вы стали там жена-ненавистником, нет. Вы просто так соскучились по той самой свободе, вы настолько соскучились по именно потому, что вы делаете то, что вы хотите. Куда хочу, туда лечу. На все 4 стороны могу лететь, да? Вы именно вот этот глоток свободы, он не дает вам, ну, вступить в новые отношения. Это может быть реально осознанный выбор. Это бывает обычно не потому, что вот когда знакомишься с женщиной, и ты понимаешь, что она вроде бы хорошенькая, да, но я с ней не буду. Это просто подсознательно вами руководят. Ну, ваши же мысли, да, вот ваши такие установки, они вами руководят. То есть женщина может быть хорошая, и фигуристая, и внешность, и хозяйка, и все при ней.
Но человек, который подсознательно то ли страхи имеет, то ли какие-то установки, да, вот как у вас, что мне хорошо одному, а нужна ли мне другая женщина. Из-за этих установок вы можете, ну, как бы правдами, неправдами, но все равно так женщин держать на расстоянии. Вы все равно найдете какой-то изъян, хотя там на самом деле того изъяна и нет. Вы его придумаете. Ваш мозг, он просто сгенерирует, да, вот что у женщины там, я не знаю, уши торчат, к примеру, да, вот не нравится, она лопоухая. Хотя, может быть, у нее уши и нормальные, да, я сейчас так шучу, утрирую. Но, тем не менее, вот вы наелись, хоть вы и любимый такой, любящий когда-то были, вы наелись столько разного «г», вот на букву «г», которая плохо пахнет. Вы так этого наелись, и у вас, знаете, как будто вот две половинки борются. С одной стороны, вы семейный, с другой стороны, я хочу свободы, мне нужен глоток свободы, я устал жить в этом аду, в этой клетке, да? Напишите, что у вас проигрывается, есть такой момент или нет. Хотя, да, хотя изначально вот вы выпали семейный, для вас семья – это свет в окне, это все для вас. Но именно после той боли, которую вы пережили, уже стало под вопросом, а нужна ли еще одна семья? А вдруг снова будет больно? А вдруг снова будет предательство, да? А вдруг что-то пойдет не так, и я снова разочаруюсь, вот в таком плане. Хотя романы, да, романы вы можете вот крутить, но это будет так, знаете, как-то, ну, без особых таких эмоций, без чувств. Да, вы умеете красиво с женщинами обращаться, красивые поступки. Женщины, в принципе, ну, балдеют от того, что вы делаете, да, там дверку откроете, стульчик приставите, отставите. Вы такой джентльмен. Но джентльмен довольно израненный, джентльмен с таким состоянием душа болит, а сердце плачет. Может еще проиграться у некоторых из вас ситуация, что вы вроде бы так и нацелены на будущее, да, вроде бы вы улыбаетесь, а глаза грустные, а грустинка все равно есть. Потому что, ну, не так уж и хорошо оказывается на самом деле, да, без пары. Далее давайте-ка разбираться, что же вы за товарищ такой. У вас еще, знаете, вот есть опасения, вот после, опять же, это все возвращается, ну, к вашим таким истокам, привет из прошлого. Ваша женщина, которая была довольно непростая, властная, хоть вы ее и любили, да, вот такой, какая она есть. Она оставила настолько такой отпечаток, причем еще может проиграться, что те из вас, кто каким-то образом контактируют, либо общаются со своей бывшей, вот вы можете столкнуться с ее кознями какие-то. Вот она будет ставить еще палки в колеса не раз. Она еще будет вас и агрессию, и злость вызывать. Вот она будет, знаете, как-то пытаться вами проманипулировать, даже будучи на расстоянии. У кого есть дети, это будет еще проще с помощью детей вот как-то вами манипулировать. У нее очень много злости на вас осталось, у нее много претензий к вам осталось, хотя она сама косячила, но у нее много претензий. Типа вы ее подвели к тому, что случилось, это вы во всем виноваты. Причем я вам скажу, что она вот вашим каким-то, может, даже общим знакомым, либо же родственникам, она до сих пор может рассказывать, ну, в таких даже редких разговорах по душам, она будет обвинять вас, что вы ей что-то не додали, вы ее недолюбили, вы ее недокружили и так далее. То есть у нее точно так же, как у вас, есть обиды и претензии к вам, но это уже будут ее обиды с ее колокольни. Да? Мы сейчас не будем очень подробно это разбирать. Но просто то, что она вот будет какие-то козни вам строить, будьте осторожны. Это может быть и обман, это может проигрываться. И, кстати, настраивание детей против вас, тоже это может проиграться. Ну, такая, знаете, зловредная дамочка.
Итак, давайте-ка будем смотреть, что же у вас все-таки будет дальше. Пронзит ли вас еще стрела Амура или нет? Будете осторожничать. Вот вы и дальше будете очень осторожничать в отношениях. Вы будете знакомиться. Причем вот следующие отношения, в которые вы будете вступать, я не скажу, что вот после сегодняшнего расклада, да, вот завтра у вас будут все, отношения новые. Вы можете еще не один раз даже пытаться строить отношения, потому что у каждого проиграется по-своему, это общий расклад. Вы будете очень осторожно присматриваться, да, к женщинам, очень будете, ну, даже тестировать в каком-то смысле. Вот проверки можете маленькие устраивать именно на корыстность, да, вот на верность. Ну, опять же, у кого какой пунктик. Вы будете такой же романтик с женщинами. У вас будет знакомство, это будет дама, ну, такая, она приблизительно вашего возраста. Это будет женщина, знаете, она поначалу даже как-то может вам не особо и понравиться. Но что-то такое вот в ней вас цепанет. Это не будет та самая вот сразу же стрела Амура, нет. Это будет постепенная такая, знаете, вот влюбленность, да, вот любовь. Это будет очень-очень так по накатанной идти. То есть с этой дамой у вас сначала могут даже начаться, ну, такие по типу дружеских отношений. Потому что будете присматриваться, вы будете сближаться постепенно. Причем здесь еще может проиграться ситуация, что вы как будто, знаете, вы поиграете с ней в те самые качели. Я думаю, многие из вас слышали холодно-жарко, да, ближе-дальше, психологические такие термины. Вы можете даже сделать, я думаю, такую проверку. Не все, конечно, но опять же, некоторые могут сделать. Смотрите, вы будете себя вести сначала, допустим, очень так осторожно, да, потом резко вы начинаете за ней ухаживать, вы джентльмен, как будто бы вы идете в атаку, да, вот как будто такой влюбленный джигит. Потом опять резко вы охлаждаетесь, вы заняты, вам некогда, да, вы не грубите, не хамите, ничего, но вы как будто отдаляетесь, вы охладеваете, как будто бы. То есть, я думаю, вы будете устраивать такие качели и таким образом проверять женщину. Но я вас смею заверить, что она, конечно же, пройдет ее, потому что она очень тоже непростая, она дамочка тоже продуманная. У вас будет с ней такое взаимное тестирование. Если вы думаете, что вы ее чем-то перехитрите, какими-то вот своими такими проверочками, да, кто-то друзей может подсылать на верность, да, вот как бы познакомься с ней, поведется или нет. Она это все пройдет, но вам она устроит свои проверки, причем это будут какие-то очень тонкие проверки, которые вы даже не заподозрите. Это будет настолько, знаете, вот как будто общаешься и между строк читаешь. Она что-то такое придумает, очень такое изощренное, знаете, как будто она такой профессиональный психолог. Но техники НЛП, кто знает, вы можете тоже почитать. Это очень популярные техники НЛП. Она, знаете, как будто в совершенстве ними владеет. Хотя я не сторонница, да, вот манипуляций каких-то. Но почему-то довольно часто люди, особенно у кого были психотравмы, они к ним прибегают. Просто уже потому, что не хочется на те же грабли наступить. Поэтому у вас будут сначала такие качели, да, вот вы будете друг друга проверять. Экзамены сдадите оба. Далее начнете, вот пройдя вот эту вот такую свою экзаменационную передовую, да, вы начнете, вот тогда уже начнете сближаться. Вот как-то вы больше откроетесь и душу, и сердце, вы поймете, что да, этому человеку можно доверять. Вы поймете, что, ну, эта женщина, в принципе, она вселяет в вас доверие. И вы начнете как будто открываться навстречу этим отношениям. Она, в свою очередь, она тоже будет осторожничать, но не до такой степени, как вы.
Поэтому это будет такое очень осторожное, продуманное сближение. Это будет не та стрела Амура, которая бывает в 20 лет, когда ты увидел и все, любовь с первого взгляда, ты ночами не спишь, не ешь. Это будет очень такой осознанный, причем взаимный выбор. Чем же вы и понравитесь? Давайте уточним. Я думаю, вам будет тоже интересно. Вот знаете, ее именно привлечет ваша какая-то, то ли это забота, галантность, романтика ваша. Многим женщинам нравятся именно такие романтические ухаживания. Вы это умеете делать. Пусть даже, ну, не в совершенстве, да, у всех по-разному это проиграется, но тем не менее вы всегда стараетесь чем-то порадовать женщину, каким-то приятным сюрпризом. Ей очень это импонирует. Она давно не видела и не чувствовала той самой такой вот заботы, которую дадите вы ей. Вот что-что, а в заботе вы мастер. Вот вы и пальтишко поддержите, вы и ручку подадите, да, там, ну такой весь, ну галантный. Вот этим вы ее цепанете. Это будут, знаете, отношения, которые вы оба будете прощупывать, но вы такие их выведете на тот уровень, который можно назвать спокойно, что это, да, это не стрела Амура, но это та самая любовь, очень такая взрослая, очень спокойная, такая рассудительная, да. Это не будут какие-то страсти кипеть, как в 20 лет, хотя, конечно же, интим, все будет. Но это будет, знаете, такой вот штиль, без каких-то скачков, да, вот без импульсов, без ссор. Вот главное пройти вот первый такой ваш период подозрений, как я уже проговорила, вот когда вы будете друг друга прощупывать. Потом это будут настолько ровные такие гармоничные отношения во всем, что вам очень быстро, знаете, не захочется просто с ней расставаться. Вот придет этот момент, что вы почувствуете, вот я не хочу с ней расставаться. Вот я хочу с ней быть днем и ночью. Причем она, знаете, она очень такая довольно неплохая хозяйка. Она из тех женщин, которая вас и пирогами накормит, и борщами. Она очень такая аккуратистка. Эта женщина очень гостеприимная. И, кстати, она вообще по жизни, она нравится мужчинам, потому что мужчины, как я уже много раз говорила, тоже умеют чувствовать женскую энергетику. Я не говорю, что они там все ее атаковали, да, что она там со всеми направо-налево. Нет, ни в коем случае. Но мужчинам она нравилась и нравится по жизни. Поэтому, если вы увидите, что на нее кто-то косой взгляд бросил, да, ну гордитесь в конце концов, что вашей женщиной любуются, но она с вами. Мужчина вообще по своей природе, да, вот как-то привык, вот подсознательно, вы ведь любите хвастаться своими женщинами, ну вот напишите в комментариях. Мужчина всегда показывает свою женщину, да, приводит к друзьям, к родственникам. Ну, знаете, вот идешь по улице, и это же суперски, когда на твою женщину оборачиваются другие мужчины. Да, это ревность, конечно же, но с другой стороны ты чувствуешь какую-то гордость, да, что вот она со мной, а на нее оборачиваются все. Вспомнила, знаете, опять вас немножечко так посмешу, минутка юмора. Вспомнила по поводу, что все оборачиваются. Одна моя хорошая знакомая говорит, иду когда-то по улице, и думаю, да что ж такое? Все на меня оборачиваются, улыбаются, да? А потом, говорит, прихожу домой, смотрю, а у меня ширинка расстегнута. Вот потому все оборачиваются и улыбаются. Вот как-то так. Такое тоже бывает. Поэтому, ребята, выше нос. В вашу жизнь придет женщина, да, но это будет та стрела Амура, которая немножко будет запоздалая. Она-то шибанет по вашему сердечку, но это будет такой осознанный выбор, настолько так прощупанный, продуманный,
что, я думаю, в каком-то смысле вы обалдеете. Обалдеете от того счастья, которое придет, от той гармонии, которая поселится, наконец, в вашей душе и вашей жизни. Ну и, конечно же, от той женщины, которая будет с вами рядом, я надеюсь, до конца жизни. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И всем пока!